В этом уроке создадим сетап для эффекта молнии при помощи нод, которые уже разбирали. Также рассмотрим парочку новых. В конце назначим материал и настроим все для рендера этого эффекта. Создам ноду Geometry. Зайду внутрь, удалю файл, создам сферу. Тип поставлю полигон. Создам чуть больше делений. Создам ноду Transform. Перемещу на 5 по Z. И скопирую ноду и перемещу на минус 5 Z. Создам ноду Merge. Теперь у нас есть две сферы, между которыми и будет происходить разряд молнии. Теперь для того, чтобы создать нашу молнии, нам необходимо, чтобы были у нас точки на этой сфере и на второй, чтобы было одинаковое количество, для того, чтобы можно было определить, какая с какой точкой будет соединяться. Для этого я создам ноду Scatter, подсоединю к первой, скопирую, подсоединю ко второй сфере, также создам Merge, соединю. Единственное, что я скопирую параметр количества точек, для того, чтобы было одинаковое количество в двух скеттерах, и нажму правой клавишей мыши по параметру и Paste Relative References, то есть ставлю относительную ссылку. Теперь, когда я буду менять скеттер, то он также будет меняться и во второй ноде. Ставлю тут 3, пускай будет. Единственное, что я перейду во второй скеттер и просто поставлю Global Seed немножко другой, чтобы было другое расположение, не такое же. Хорошо. Далее, для того, чтобы сделать немножко более интересный эффект, создадим круговое движение наших точек, чтобы они двигались по сфере. Для этого мы воспользуемся нодой Solver, а направление движения мы будем брать из нормалей объекта. Так что я создам ноду Facet, при помощи которых и просчитаю нормали на наших сферах. Ставлю галочку Post Compute Normals, и у нас вот появились нормали. Теперь я останавливаюсь тут для того, чтобы рассказать про кросс-продукт. Мы будем пользоваться. Я создам точку при помощи ноды Add. Поставлю галочку тут, и эта нода создает в данном случае точку вот в этих координатах. Вот она, в центре самых координатами находится сейчас. Далее я создам атрибут create и создам два вектора. Вектор A и вектор B. Вектор B. Устанавливаю тип вектор. Тип вектор. Один вектор пускай будет со значением по z, пускай будет со значением 5, а второй будет вектор со значением 5 по y. Создам атрибут WOP, подключу, зайду внутрь и создам две ноды Bind для того, чтобы внести эти наши атрибуты. Установлю имя атрибута, это вектор A, и установлю тип вектор, скопирую и B. Так, для того, чтобы отобразить, я подключу в нормаль, включу отображение нормалей, и вот наш первый вектор, это вектор А, который смотрит вверх, то есть он смотрит по Y, у него есть значение 5. И второй это вектор B, который смотрит у нас сюда, по Z. Так вот, что такое кросс-продукт? Создам кросс-продукт. Кросс-продукт результатом этой ноды, когда мы подсоединим два наших вектора, будет вектор в направлении перпендикулярном плоскости, которая создается нашими двумя вот этими векторами. То есть, соответственно, сейчас у нас вот такая вот плоскость создается. И наш вектор, он будет перпендикулярен направлению этой плоскости, то есть вот сюда. Подсоединю два наших вектора и подсоединю в нормаль. Надо поменять входы, и тогда получим в другую сторону. То есть кросс-продукт, направление вектора будет перпендикулярно плоскости, которая создается двумя нашими векторами. Хорошо, двигаюсь дальше.
удалю это. Так вот, у нас есть нормали, и для того, чтобы получить круговое направление по кругу нормалей, мы воспользуемся кросс-продуктом по x. То есть мы возьмем значение нормали, установим по x значение, это будет вектор просто 1 по x, и мы получим правильное расположение, которое нам надо. Создам атрибут WOP. Зайду внутрь. Создам cross-product. Подключу нормаль. Установлю второй вектор. Мы его не подключаем, просто устанавливаем по единице. Единица по x. И подключаю в нормаль. И вот направление сразу становится расположить таким по кругу. Направлены по кругу теперь нормали. Эти нормали мы будем использовать для того, чтобы двигать наши точки. Для того, чтобы двигать точки, мы воспользуемся солвером. Создаю солвер. И на первый вход пускаю точки. На второй вход будет наши сферы, в которых есть информация о нормалях. Заходим внутрь. И как мы помним, что эта нода отвечает за предыдущий кадр, то есть мы можем считать значение позиции в предыдущем кадре, считать направление нормали и добавить это к предыдущей позиции. Тем самым мы будем добавлять вот эти нормали, и наша точка будет двигаться по кругу, а точнее по направлению наших нормалей. Создадим атрибут WOP. На первый вход подключим previous frame и input 2 подключим на второй. Я выйду вверх, запиню viewport, включу отображение нумерации точек и посмотрим, как будет происходить. Захожу внутрь. Для того, чтобы со второго объекта найти ближайшую точку к нашей точке, мы воспользуемся нодой PC Open, Point Cloud Open. Вот, я подключаю файл к второму входу, то есть это наш второй вход. И в этой ноде, то есть наши сферы, мы будем искать в них. А позиция текущая, нам нужна позиция точки в данный момент. Для того, чтобы получить значение, используем PC фильтр и установим нормаль тут. Нас интересует именно нормаль. Далее в настройках радиус поставим побольше. Точка 1. Здесь можно без изменений. Итак, то есть нам надо взять нашу позицию текущую точки и добавить значение нормали. На всякий случай я использую normalize, для того, чтобы убедиться, что нормали от 0 до единицы, то есть значение нормализованное. И подсоединю. И выход подсоединяю к позиции. Теперь посмотрим. У нас, естественно, оно в каждом кадре будет прибавляться, и до тех пор, пока оно сможет считывать значения. И вот такое быстрое очень движение. Я включу Real-Time Toggle, чтобы проигрывать в реальном времени, то есть столько, сколько у нас указано FPS. Все равно очень быстро. Для того, чтобы двигались они меньше, мы просто умножим наше значение на константу, то есть multiply constant. Я установлю здесь 0,2, например. И мы видим, что они вращаются уже более адекватно. Но, как мы видим сейчас, наши точки выходят за пределы наших сфер. Сейчас я включу отображение. И вот мы можем тут увидеть, что не уходит. Для того, чтобы они всегда находились на поверхности, воспользуемся ArraySop. Array. Что он делает? Эта нода, она просто будет наши точки проецировать на сферу, находить минимальную дистанцию, то есть позицию самую близкую к сфере и просто их как бы снэпить, то есть оставлять на поверхности. Первый вход мы подключаем наши точки, а во второй мы подключим наши сферы. После этого обязательно переносим два флага на и рендер, и
select на array, чтобы солвер рассчитывал эту ноду. И вместо project trace выбираем minimum distance опцию. Теперь наши точки находятся на сфере. Даже можно чуть меньше сделать скорость, там, на 12, например. Я уберу пин. Все, наши точки двигаются по кругу на сфере. Теперь нам надо соединить наши точки. Для того, чтобы создать поле линий между точками, воспользуемся нодой add. Перейдем в полигоны, перейдем by group. И вот что мы видим. Наши точки, они просто соединились одной линией. Соединились они по порядку. То есть как идут сначала 0, потом 1, 2, 3, 4, 5 индекс. Вот они так и соединяются по порядку. Нам, естественно, надо, чтобы каждая точка соединялась со своей парой. Для этого мы будем использовать add by attribute. То есть у нас будет какой-то атрибут. Этот атрибут будет храниться на каждой точке, на каждой паре, он будет одинаковый. И при помощи этого атрибута мы сможем их соединить. Для этого перейдем сюда, выберем scatter, создадим атрибут create. Атрибут create ноду. И создадим атрибут, который назовем ID. В value мы установим выражение $pt, то есть это текущий номер точки. Так как у нас тут точки одинакового количества, то тут, как идет нумерация 0, 1, 2, то и тут 0, 1, 2. Соответственно, эти атрибуты и запишутся. Я просто копирую, вставляю. Теперь у нас есть атрибут ID, который эквивалентен. То есть у нас есть 0, 0, 1, 1, 2, 2. И тем самым у нас получается пары. Обязательно пересчитываем solver. Мы видим, что когда оранжевый цвет, это значит, что какие-то изменения были произведены, и нам надо пересчитать. Пересчитываем. Переходим в ноду add. У нас есть восклицательный знак, так как у нас никакой атрибут не установлен. Устанавливаем ID, и наши точки теперь соединены. У нас получаются наши линии. Отлично, даже можно чуть больше сделать, например, 6 или 7, пускай будет. Хорошо, у нас есть на поверхности наши точки, наши линии уже. И, например, теперь мы хотим удалять линии, если они длиннее, чем заданное какое-то наше число пороговое. Для этого воспользуемся нодой measure. И при помощи нее мы можем просчитать параметр, который называется периметр. Он будет на примитивах. То есть это будет длина, по сути дела, нашей полилинии. И относительно него мы можем уже удалять какие-то примитивы, которые для нас будут слишком длинными. Так, создадим ноду delete. В этой ноде выберем points и delete by expression. Поскольку у нас здесь на примитивах, воспользуемся атрибут promote для того, чтобы перенести этот этот атрибут на точки. Выбираем примитивы, выбираем периметр. Все, он у нас на точках. Теперь в delete запишем выражение, которое будет собачка периметр больше. Там какие значения были? TNT. Смотрим, какие значения там были. От 9 до 11. Допустим, 9,5. Что такое $периметр? Если мы хотим сослаться на какой-то атрибут, который у нас существует, то для этого мы воспользуемся собачкой и напишем имя этого атрибута. Тогда мы так вот можем ссылаться в Houdini на этот атрибут. И теперь мы видим, что у нас пропадают наши линии в зависимости от длины этих линий. То есть, когда
точки достаточно далеко становятся друг от друга, у нас будут выпадать. Можно даже поставить 9. Иногда даже 2. Да, иногда 2. Хорошо. Теперь, соответственно, молния имеет более такую регулярную форму. И мы это сделаем. Сделаем это мы при помощи... Разберем как раз for each loop. For each primitive. Выбираем. При помощи этого блока мы сможем итерировать над каждым примитивом отдельно. В данном случае у нас поле линий, поэтому сколько линий, столько у нас и примитивов. 7. Я подключаю. И чтобы увидеть непосредственно итерацию какую-то, мы выбираем, можем не какую-то, а просто первую. Мы выбираем первую ноду, я переключаю, и вот. То есть первая, которая у нас просчитывается. И тогда мы, когда создаем тут ноды, мы можем видеть те изменения. Когда мы нажимаем сюда, мы видим уже изменения, которые применились ко всем примитивам, в данном случае линиям, полилиниям. Если же мы хотим посмотреть как конкретный какой-то пас, то есть как конкретную итерацию, мы можем поставить тут галочку и выбрать, какую итерацию нас интересует. Итак, для того, чтобы создать регулярную форму, нам нужно сначала увеличить количество точек, чтобы детализация была повыше. Я создам ноду resample, создам ее еще до. Ну, так, нормально. Переходим сюда. Теперь, для того, чтобы создать какую-то регулярность, нам надо так, чтобы эта регулярность была не по всей длине, а только в какой-то центральной области. То есть первые точки и последние, они должны быть, не отходить от сферы. Однако, сначала просто добавим какой-то шум. Создадим атрибут create. Атрибут hop. Зайдем внутрь. И зададим регулярность нодой Turbulent Noise. Turbulent Noise создадим 3D шум, Sparse Convolution Noise. И добавим к текущей позиции. Подключим позицию в шум обязательно. Подключаем. Вот что мы получаем. И мы видим, что наши точки, они съехали со сферы, потому что шум, соответственно, применился по всей длине. Для того, чтобы мы могли контролировать всю длину, нам надо ее сначала нормализовать, то есть чтобы наши значения были от 0 до единицы. Затем мы можем создать ramp параметр, то есть это будет кривая, которая будет контролировать распространение, силу нашего, амплитуду нашего шума. Для того, чтобы ее создать, мы возьмем количество точек. Я сейчас отключу, чтобы не было видно нойза. Количество точек. И поделить поделить текущий индекс точки на количество точек, и тем самым мы сможем нормализовать значение. Для этого нам сначала надо конвертировать float, точнее integer to float, потому что у нас и номер точки, и количество точек — это integer значение, то есть целочисленное, а соответственно нам надо от 0 до единицы, это будет float. Так, я беру количество точек, перевожу во float, выбираю divide и делю на общее количество точек. Данную точку делим на данный номер точки на количество точек. Создам bind export параметр, назову его тест и посмотрим значение. Теперь мы видим, что у нас нулевая точка равна 0, и постепенно значение увеличивается до 0, там не видно 0,9 с чем-то. Почему не до единицы? Потому что нумерация в Houdini начинается с 0, а не с единицы, и поэтому, чтобы мы получили значение от 0 уже до единицы, а не до 0,9 там с чем-то, мы должны отнять единицу от общего количества точек. Я выбираю subtract constant
и отнимаю единицу. После этого у нас последнее значение. Я поменяю фильтр. Будет единица равно. Первое 0. Теперь мы можем спокойно пользоваться ramp параметр для того, чтобы контролировать наш шум по длине. Для того, чтобы смиксовать два параметра, то есть нашу обычную позицию и уже позицию с шумом искривленную, воспользуемся нодой Mix. В первый вход подключим значение позиции без изменений, и второй уже с шумом. Выход подключим на позицию. И как раз параметр bias, то есть это значение смешивания. При нуле оно считывает значение только с первого входа, при единице оно считывает значение только со второго. Все, что между, оно их интерполирует. Поэтому для того, чтобы контролировать значение bias, мы и воспользуемся нашим параметром, который мы создали вот тут нормализованным. Я его подключаю, и то, что мы получаем, это в начале у нас не применяется шум, и к концу он применяется все больше, больше и больше. Но мы хотим, чтобы у нас он не применялся с начала и не применялся с конца. Для этого я и создаю ramp параметр и подсоединяем сюда. По дефолту создается цветовая рампа, нам это не надо, мы выбираем spline ramp. И для того, чтобы контролировать параметры, мы выйдем на один уровень вверх. И мы тут увидим уже созданную кривую, она будет нулем значение. Я нажму на наш ползунок. Если начну менять, вы можете видеть, как уже у нас увеличивается значение шума. Я нажму сюда, на первый. Поставлю интерполяцию B-spline, просто чтобы она была более мягкая. И увеличу значение по центру. Также немножко отведу. Создам еще один ключ. Так. Зайду внутрь, немножко подкорректирую значение шума. Тут увеличу амплитуду. Посмотрим, как выглядят все наши. То есть крутится, и включим наш delete. Можно посмотреть. Для того, чтобы было интересно, надо, конечно же, анимировать наш шум, чтобы он не был статичным. Для этого зайдем внутрь, и мы будем анимировать параметр offset. Однако, если мы запишем наше выражение здесь, оно не будет работать. Для того, чтобы сработала анимация, нам надо вынести параметр вверх. Для того, чтобы в атрибут в опе вынести параметр вверх, нажмем колесико мыши и promote параметр. Теперь сверху мы можем его найти. Offset. Также мы можем его внутри переименовать. Если вы кликните вот сюда, у вас будут название самого атрибута, не атрибута, а параметра в опе, а вот тут просто как он называется сверху. То есть тут мы можем писать, например, noise animation. Сверху он так и будет называться. Noise animation. Установим $f, можем на 1 и, например, еще тоже $f умножим на 0,5. Теперь мы можем посмотреть, у нас уже есть такая вот анимация. Немножко более интересно выглядит. Далее, для того, чтобы наши молнии стали уже не полилинией, а геометрией, мы воспользуемся нодой Polywire, которая создаст геометрию вокруг сплайна. Добавим немножко делений. Как видим, у нас есть параметр wire radius, который отвечает за толщину.
Для того, чтобы его контролировать, создадим свой видс-параметр, также который будет у нас рампой, то есть это будет кривой, которая входное значение, которое будет наш вот этот параметр, который мы создали нормализованный. Создаю еще один рамп параметр. Почему сейчас стали неактивными вот эти настройки? Так как у нас и мы не можем выбрать, переключиться с цветовой рампы на curve, так как у нас одинаковое имя тут и тут, то есть конфликт имени. Для того, чтобы он стал активным, я просто называю его, например, width curve, и у нас сразу появляется возможность поменять. Подключаю наш параметр, создаю, вот можно, у нас тест он не используется, создам параметр тут, назову его width, ширина. Также сделаем множитель глобальный, multiply ноду, и второй input, нажму центральной клавишей мыши, promote параметр, назову его global width multiplier. Введу вверх, значения, естественно, нуля нам не подходят, и также кривую. Так, нажму сюда, bispline, интерполяция bispline. Сделаем такую вот рампу. И теперь, чтобы использовать наш width-параметр, который мы создали, вот он, я опять напишу собачку и width. Все, теперь он используется. Global multiplier поставлю на 0.1. Здесь установим 0.1 значение, чтобы не совсем нулевое было. Тут уже остается играть непосредственно с самим шумом. Немножко побольше делать. Также можно создать свой кастомный параметр, который будет мультиплаить вот этот delete, и в контроле которого можно будет менять величину, при которой будет удаляться наш периметр. Создадим атрибут create. Точнее, удаляться будет наши линии. Сколько линий остается? Теперь, после того, как сетап уже готов, можно приступить к рендеру. Перед этим я хочу немножко сделать посложнее саму геометрию. Я просто создам ноду Transform.
В pivot трансформе я впишу выражение $CX, $CY, $CZ, и оно позволяет нам сдвинуть pivot в центр объекта. Я немножко масштабирую и сдвину немножко в бок. Также я скопирую эту ноду, подключу ко второму шару. Единственное, тут уберу значение минус. После этого я создам ноду boolean, при помощи которой мы создадим геометрию. Выберем операцию union сложения. Создадим один объект. И подключу в первый, второй. Теперь, если мы посмотрим, то у нас уже молнии будут двигаться. Ага, они пропали. Наверное, расстояние слишком большое стало, и надо немножко подкорректировать атрибут. Ставлю тут 0.95. Посмотрим, как. Сделаю немножко больше разрешения. Теперь двигается у нас уже по всему объекту. Создаем tube. Немножко повыше, радиус поменьше, полигон, трансформ, сдвину его в бок, поверну. И для того, чтобы не копировать ноды, я просто создам ноду mirror и выберу направление по Z1. И тогда у меня оно отзеркалит объект. Merge. И теперь выберу Merge, подсоединю сферы и boolean union. Создам null, назову его geo. Создам ноду Object Merge, при помощи которой вносится геометрия. Into this object, вырежу ее, помещу флаг на молнии, и render флаг, и display флаг, потому что мы будем рендерить с этого объекта молнии. Создам ноду Geometry, назову ее Geo, зайду внутрь, вставлю Object Merge, удалю файл, и теперь тут у нас будет наша геометрия для рендера готова. После того, как у нас есть наши молнии и наша геометрия, я поставлю отображение Show All Objects, сниму галочку. Можно создать камеру. Просто выбираем удобное положение, при котором мы хотим создать камеру, и переходим сюда. No Cam, нажимаем, и New Camera. Она создает нам камеру из этого положения. Если нам надо потом изменить нашу камеру положение, мы можем просто залочить, нажать вот на этот значок, вот камера, и можем менять камеру. После этого отжимаем, и как только мы сделаем какое-то движение, приближение, отдаление, то оно сразу же выходит из камеры в перспективу. Если обратно зайти в камеру, просто кликаем по Camera One. Далее нам надо создать мантру. Для этого нам надо создать Rope Network. Назовем его Render. Зайду внутрь и создам мантры.
Тут у нас уже сразу стоит Object Camera. Для того, чтобы установить разрешение камеры, оно устанавливается в самой камере. На вкладке View здесь можно установить разрешение, апертуру, фокальную длину и так далее. Здесь я перейду на вкладку Rendering, выберу движок PBR. Можно чуть больше сэмплов поставить. Здесь можно на вкладке Objects выбирать, какие объекты мы хотим рендерить. У нас все объекты рендерятся, всю геометрию мы рендерим, поэтому нам не надо делать какие-то исключения и так далее. Теперь для того, чтобы немножко получше было освещение, я создам Environment Light. И сюда можно подключить HDR. $heap переменная возвращает нам расположение файла, то есть если у меня на рабочем столе, то есть, соответственно, он просто укажет путь до рабочего стола. Далее я напишу имя моей HDR. И вот она загрузилась во viewport, потому что стоит отображение во viewport. Я сниму галочку. После того мы нажмем кнопку Render. Здесь можно выбирать мантру, которую мы хотим отрендерить. У нас их будет, может быть очень много. И вот у нас есть геометрия. Теперь назначим шейдеры. Для этого перейдем в Material Palette. Я создам алюминий, выберу пресет и назначу его на геометрию. Для этого выделю ноду Geometry, перейду в вкладку Render, кликну по списку и выберу алюминиум. Далее я создам Principal Shader, кликну на него, сразу переходит в Material, на Material Level. Так, мы были в объекте, можно перейти самим, нажать Material, и здесь я назову Shader Lightning. Здесь цвет. Здесь поставлю цвет молнии, который нам надо. И назначу этот материал на молнии. Выберу Lightning. И, наверное, поставлю значение интенсивности источника света на 0,1. Нажму Render. Теперь у нас рендерит. Если мы в конце захотим сохранить этот кадр, мы просто нажимаем правой клавишей мыши и Save Frame. Также, если мы хотим отключить саму превьюшку, чтобы она не рендерила прогрессивно, тогда просто надо отключить вот этот значок, и будет рендерить уже полноценно. Если мы хотим отрендерить секвенцию, заходим в Rope Network и в мантре выбираем Frame Range, который нам надо, диапазон кадров, и нажимаем Render to Disk, предварительно вот тут вот установив, куда мы хотим рендерить $heap. Это, то есть у нас создастся папка рядом с файлом, куда и будет рендерить. Потому что у нас стоит галочка Create Intermediate Directories. То есть если какой-то нету папки, которую вы указываете в пути, она будет создана самой мантрой.